связи с проведением ремонтных работ в период с 30 сентября по 3 октября участок дороги по улице Белова от улицы Чайковского до улицы Димитрова частично перекрыт для проезда автотранспорта в прямом и обратном направлении. На перекрестке ведутся работы по ремонту дорожного полотна. Срок завершения установлен до воскресенья. Движение пассажирских автобусов по городским маршрутам номер 2, 4, 5 и 7 осуществляется по улице Кутузова. После завершения работ на данном перекрестке будет ремонтироваться перекресток Белова-Горняков.